Все, сидеть. Лизать. Лизать. Стоять. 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 Помогай, помогай. Он, наверное, забыл. Молодец, стоять. Хорошо. Ты проговаривай, за что ты ему хвалишь. Стоять. Хорошо, молодец. Стоять. А теперь положи его. Я уже его ложила. Ну, еще положи. Надо же повторять. Лизать. У меня мало тренировок. Мало? Да. Лизать. Молодец. Молодец. Молодец, миксер. Молодец, миксер. Молодец. Миксер, почему ты не ешь? Он любит с ручки своей кушать. Какие? Нет. Он встал. Мика, быстро возвращай его на место лежать. Наверное, он еще не умеет. Он не должен. Нельзя ему разрешать менять позу без команды. И, мама, я тут положила нечаянно косячку. Да? Молодец, Лиза. Молодец. Мама, осталось чуть-чуть и одна костяшка. Не надо эту костяшку давать. Он ее не хочет. Это плохая. Да. Это... Отдай Аресу. Адрес! Скажи ему сидеть. Нет, он не сел! Там, наверное, одна костяшка. Упаковка. Слушай, ты молодец. Ты прям с Мики сделала мимимишного собаку. Может, на него назвать мимимишкой? Он мимимики. Мимимики, как ты почти. Мимими. Ты мимимика, а он мимимики. Стоять, мимимики. Стоять. Оп, оп. Вот так, молодец. Молодец, Микки. Лизать. Молодец. Сидеть. Молодец. Все, гуляй, гуляй. Все? Разрешаешь ему гулять? Да, А с апортом поиграешь с ним?